Чтобы там повязали и прекратили. Дорогие друзья, я хочу в любом случае вам сказать, что бред от Поксакима. очевиден. И те лица, которые считают, что его нет, это либо люди хотят, чтобы часть людей вымирала и отравилась, либо откровенные провокаторы. Потому что вот тот представитель, который представляет администрацию, он сказал, что а почему предприятие до сих пор работает? А я вам отвечу, я отвечу на вопрос. А потому что это пробел работы работе властей. Как это сказал один человек, в прокуратуры нет. Вы и стоите, а прокуратуры нет. Так вот, этот пробел мы закроем. Предприятие, которое травит людей, не должно работать по определению. Для этого будем создавать штаб гражданской обороны. Я думаю, что вы непосредственно посредством на с Еленой Решетко, вот, которая сейчас выступала, ваша сатирка, которая активная, э, деятельность, а в того, чтобы прекратить это отравление и газовой Я думаю, что вы вместе с этой поможете с, с этой ситуацией справиться, участвуя в работе гражданского штаба. Я так думаю, давайте мы сейчас еще раз определимся на трех позициях, которые мы будем на этот штаб. Первое. Значит, мы будем проводить, э, инициировать, проводить референдум по поводу деятельности предприятия, по поводу э, всех этих полномочий, которые мы предоставляем ему на землю, на выборы и так далее. Еще раз. Кто поддерживает позицию того, чтобы пересмотрели работу этого предприятия? вам? Все. Второй вопрос. Кто за то, чтобы создать штаб гражданской обороны, жителей района? Вот именно при условии, услуге... что жителей, из жителей. И третий вопрос, который, э, который мы ставим, о необходимости возложения в на этот штаб обязанности по созданию паспорта заболеваемости района. Мы изучим деятельность этого предприятия, всех больных людей, всех больных людей направим для получения компенсации детей для того, чтобы они проходили за счет отравителя, проходили оздоровление в лагерях. Ну а само предприятие, конечно, нужно закрывать. Кто за эту позицию? Вот вам мнение народа, товарищ Степанов, а не то, что там какие-то лаборатории, анализы, какие-то разрешения. я вам скажу, этим лабораториям грош -тына. Люди травятся, а они скрывают от другие фактические данные. Как это так? Да? Да, секретить информацию о состоянии окружающей среды. Какой счет они нам хотели да, давать? Да, да, да. О состоянии заболеваемости. Значит, медики отказали в информации о состоянии заболеваемости. Для сравнительных, значит, мы запрашиваем. Запрашиваем, дайте нам 22-ю и Салтовку. Мы сами сравнительный анализ проведем по позициям. Они нам дают не... И статистическую отчетность, которую поликлиники сдают, а сами пишут, что на выше, чем в Украине, то есть сами дают. Я говорю, мы возьмем отчеты и сами сравним состояние. Слава Богу. Значит, они среднюю по Украине пишут. Значит, очень хочется пригласить МЧС сюда. пожалуйста, нам. МЧС, подойдите, объясните, почему мы каждый день задыхаемся. У нас МЧС задыхается и ничего не делает по этому поводу. Чтобы было понятно, да, чтобы всем было были приглашены представители Ближе своих районов. Мы представляем Чернозаводский район. Если у вас есть вопросы к нам. Есть! Вот. У нас покрышки задавайте. горят, червотно, в Хорошо, компания. задавайте да, вопросы давайте. по Северному заводскому номеру, на будем. Ну, Значит, у нас все время на Новожаново, к нашей общей беде, к задухе, каждую ночь валят покрышки и кости Новожановский мясокомбинат. Когда мы вызываем в среди ночи, задыхаясь, тут плюс как Сахиму от удушья, Наша 101 служба посылает октябрьский экипаж Октябрьский приезжает, но едет не на пожар, а едет на адрес вызывавшего Начинает пугать Мы составим акт о том, что ложный вызов Это горит червонозаводском за речкой Мы говорим, так передайте за 101, пускай червонозаводский экипаж туда поедет Никто никому ничего не передает оказывает, и мы до утра задыхаемся от этих покрышек и костей Новожановского мясокомбината. Вот сейчас Червонозаводский. Давайте мы попросим, пусть обследуют территорию, найдут, где жгут эти покрышки, я думаю, следы там остаются, кости там покрышки. И раз и навсегда закроем этот вопрос. Сидите в засаде, вызывайте милицию, но чтобы возгораний больше там не было. Потому что нам хватает выше крыши. Что вы скажете? Черный дым плывет. Вот такая, она даже вверх не поднимается, эта туча. Она вот так по земле ползет. Черная туча. И прямо нам в окна. Товарищ не знает, что, должны... что они должны делать для вас. Вот, вот вам квалификация товарища в звании подполковника. И зачем он там сидит, если он не знает, что ему сделать? Люди, нет, посмотрите, э, стоит МЧС, это МЧС, нормальный парень, да. ну вы ж не забывайте, у них нету ни рукавов тушить, он не виноват, он не виноват, государство виноват, государство виноват. Дорогие друзья! В принципе, три результативные части мы с вами приняли. На этом собрание объявляется закрытым. Контакты здесь есть Елена Решеткова. Благодарю вас. Дайте сказать, Реснянский, вы же сказали, вот местные житель. дайте человеку микрофон. Нет, кто вам сказал? Вы, это это демократия, Кто вы Бородовка такой? Андрей кто Григорий, вы Журналисты Они не Подождите, вы сказали, мы даем всем, это человек время. местный, который здесь живет, который расклеивал объявления, вы что с ума сошли? Я с ним пообщался. Он просил у вас слова, вы слышите а он при, или нет? Меня он не на меня. Да он при мне просил. Да ну что, вы вообще просите, что ли? Да на бородов, бородов. Бородов. Он меня орать, на меня орать. Нет, бородов. Надо. Бородов. Не орать а не было. Никто бородов. у меня ничего не просил. Вы! Он у вас просил, Бородовка. я у вас Бородовка. дайте, пожалуйста. Я знаю. Пожалуйста. Ильгов, дайте не, корневу. Дайте Ильгову. Дайте корневу. Дайте корневу, пожалуйста. Подожди, Андрей, дай корни у Алексею. Он поворачивается, здесь живет. Пусть, пусть говорит с людьми, вон, пусть, вон, ммада, люди, пусть дай, говорят, какие проблемы, Андрей, так пусть вы говорит. Красавцы, вы красавцы, ребята. Вот он сказать. просил, говори, он записывался говори. на выступление. Вы что вы не дали, что не вы Что Почему вот люди стоят, подойди поговори. Что за нас такое? Я понял. Мы с вами встретимся в других местах. Я знаю, как вы работаете. По понимаешь? Вы, вы, вы сейчас показали, показали по свою опять выгружите. вот эту вот сущность, Снимаем гнилую, по понимаешь? да вы сказали, вы сказали, вы, у нас демократия, вы, мы вы даем вы, всем вы, сказать. Вы он у вас подошел, подошел по голосу Женщины не подходили говорили, не кому надо говорил. Женщины говорили. Или вы людей вокруг не видите? А, это не Антон. Антона, кстати, нету среди вас. А, уже давно я Надо так понимаю. Так а это смотрите, это да, местные да, жители, которые организовывали. Они дали только со своим, дали вот швайки с, со хочешь, свободы слова. Уважаемые, говорят все, что угодно, можно говорить, но и нету.